Вечер, улица, костер Давайте, индейцы. с бандой. Что за представление такое идет? Сухари кто-то тырит, ты видишь там? Кто там сухари тырит? Сухари не видно. Софа, это ты? Лети! У Кристины берешь Тырит. сухарики. Да, Тихоря для там. белых человека. Не полетел. Неплохо так. Белые против черных. Полетела. Почему эти бревна не сгорают? Летний костер Вот горит. мой вам. Немного костра вам. Такого классного. Что там слышишь? Маф, не делай так. Нет, смотрите, окей, как вас будут звать? Значит, вот это у нас кто? Это Марк, индеец Марк. Ты? Кто ты индеец? Ты кто? Нет, можно. Ты черный глаз. Нет. Черное перо. Ты черное перо. А ты кто? Ты да белое перо. А ты кто? Черный глаз. Черный глаз. А София белый волос. Наша банда индейцев. Белые человеки атакуют. С тобой черный, да? Значит, мы с тобой Такой вместе. говорит, что происходит? Девочки, пока, Софи, Маш к вам. Пойдем в селенку. Смотри, горит, Вероник, горит. Трава. Куда делась трава? Ну что, девчонки, что будем делать? Кидать траву в костер. Давайте не будем кидать, иначе наш костер может потухнуть от того, что зеленая трава не горит все-таки. Лучше сухую подкидывать. Сухую. Кто? Пошли. Близняшки. Да, близняшки. Ну, я к ним не пойду. Давай, я их позову. Давай, Рэнк, показывай комбо-прием. Смотрите, реально. А это безопасно? Всем пока, было такое видео. О, можно на мой Вот Вероники канал снять ТВ. видео? Всем пока, скажите, девчонки. Можно